Кто ну, знает, да, что такое электронное государство? Поднимите руку. А, не зря проделанная работу. Хорошо. Я живу частично, жила частично в Эстонии. Эстония на 15 месте в электронном государстве. Из за этого я приношу пример. Я не видела чиновника в Эстонии, я не знаю, сколько лет. Он мне не нужен. Исключая чиновников, исключая коррупцию. Я могу любую справку получить через личный кабинет. Я могу любой документ подписать за 30 секунд через личные кабинет. Я могу проголосовать на выборах, любых выборах, через мобильный телефон или это За три минуты. Это реальность. Если для чиновников нет возможности коррупции, да? Но это только стоит. Уже начали многие города, и Бор, и Днепропетровск, и частично Харьков внедряют разные решения, где исключается чиновник. Например, уже можно какую-то справку не прийти с заплатить, ускорить, второй раз прийти и получить, а можно уже дать заявление через интернет, чтобы прийти за справку. Про продажи коррупции. То есть, если ты можешь заказать через интернет, ты знаешь, что ты получишь ее завтра в 10 часов, кому платить, за что платить. Конкретно жизнь, например. Я обещала очень много вещей, например, Львове, потому что я знала, что возможно отвечать за свои слова. Но в Харькове создана рабочая группа при городе и при области для внедрения электронного правительства. Из этого я хотела бы сказать, что, пожалуйста, спросите через год, что сделано с этого перечня, что я сейчас скажу. Запомните, запишите, напишите спросите. Фразово. Вы говорили много о Это примерно... 20% от минимум разных коррупционных схем идет без электронных закупок. То есть это сразу уменьшает на 20% минимально коррупцию в государственных закупках или городских. Ее можно убить сразу. Одним решением можно вынести все закупки в интернет. Одним решением. Открытый бюджет. Не открытый бюджет в смысле общих цифры, которые не говорит ничего, детально до коммунальных предприятие больниц, школ и детальное понимание, куда тратить деньги. Возможно, сделать быстро. Желание нужно. Электронные услуги. Войну мы обещали 100 электронных услуг. Это значит, что уже есть практика, справка о справка о доходах и так далее. Показывает, что возможно, есть и есть желание. Электронный билет. проехать в метро. Извиняюсь, в Киеве есть. Технически возможно. Есть ли через которое можно запустить им буквально опять же одним решением. В Айове будет электронный билет, в Киеве работает электронный билет в метро. Почему не внедрить это парки? Технические решения все есть. Насколько проще? Парки. Вы лучше меня представляете, какие а, потоки проходят через парковку, да? Сделайте СМС в Очень просто технически сделать возможность э, для бетона Опять же, впрочем, просто. Зависит от решения. Внедрить карточку жителя, через которую можно заказывать услуги, давать цифровую подпись, открытые данные. Я считаю, что все данные, которые не личная тайна, не государственная тайна, не коммерческая тайна, должны быть открыты. Не только то, что закон сегодня говорит о личных данных всем. Договора, с кем заключается, на основе чего заключается. Кто бенефициарий? Меню открыл многие регистры, где уже видно бенефициарий. Но также вывести все договора открытым, чтобы было понятно, с кого родственникам, не родственникам заключаются эти договоры. То есть есть очень много того, что можно уже сделать чисто по политической воле и быстро сделать. Из -за этого договора. рада. Не тратя ваше времени, спросите через год, что сделано. Повторяю, Прозору, открытый бюджет, электронные услуги, электронный билет, паркинг, транспорт, больницы. Спросите. Потому что без вас мы это не сделаем. Уже очень много говорилось об этом. Но если вы не будете постоянно в хорошем смысле меня строить, то никто вместо вас не делал. Мы общимся на и, и, так довольно активно. Подавали петиции, используя все варианты, и создалась рабочая группа. Месяц назад. Эта рабочая группа же тоже должна получать некоторые стимулы, да, обратную связь, и с ней должно требоваться что А вы можете требовать. Второй призыв. Пока у нас есть не диванная сотня, а тысячная, есть очень много, кто в Фейсбуке говорит, как надо делать, надо делать, но не подключаются, то тоже ресурс ограничены. Очень прошу, подключайтесь к реальной работе. Тролли в Фейсбуке только хорошие. Которые, но если нет людей, которые готовы поддержать, помочь, в любом смысле, начиная с создания базы договоров, которые должны быть открыты, это требует ресурсов, заканчивая с некоторыми электронными услугами, которые тоже не маленькая работа, то город может всегда ссылаться на то, что нет возможностей, нет ресурсов, требуйте, подключайтесь и пишите мне на Facebook, если вы готовы подключить. Спасибо.